Israel was supposed to go into the land. Израиль должен был войти в землю. They were supposed to identify and confront and tear down and destroy the false god system. Также они должны были найти, уничтожить лжебогов и всю систему. Israel was to go into Canaan. И Израиль должен идти в Ханаан. They're supposed to go in with their eyes wide open, understanding what they were supposed to do. С широко открытыми глазами, с пониманием, что они должны сделать. Identify and confront, пойти на конфронтацию и уничтожить. Уничтожить, разрушить систему лжебогов. See, the Canaanites were worshiping false gods. И что хананеи поклонялись лжебогам. And in everything they were doing in the worship of those gods. И все, что они делали в поклонении своим богам. In the worship of those gods, everything they were doing. И в своем поклонении этим богам все, что они делали. Was completely opposed. Это совершенно противоположность to everything God wanted for them. Всему тому, что Бог хотел от них. Especially in these areas. Особенно в этих сферах. Right here. Вот здесь. The Canaanites, the Canaanites in the worship of their false gods. В поклонении своим лжебогам. When they worship their false gods. Когда они поклонялись своим лжебогам. What they did in the worship of those gods. Что они делали в поклонении этим богам? It was completely the opposite of everything God wanted for them in these areas. Божьему плану в этих сферах. If Israel did not confront these false gods, если бы Израиль не пошел на конфронтацию с этими лжебогами, God understood something. То Бог понимал. If Israel did not go in and identify these false gods, и не найдет этих лжебогов. Confront these false gods. Begin to tear them down and destroy them. Then God understood the power of those gods. Бог понимал силу этих богов. He understood that when you do not confront a false god. Он понимал, если вы не пойдете на конфронтацию с лжебогами. And you let that false god. И вы позволите этим лжебогам. Operate without being confronted, without being identified. Действовать, функционировать, и вы их не нашли. It begins to exert a tremendous power. То It begins to exert a force and influence. It begins to influence. Они начинают оказывать огромное влияние. See, God understood if Israel didn't confront that God. И Бог понимал, что Израиль не пошел на конфронтацию с этими богами. Israel would end up worshiping that God. И что в конце концов Израиль начал поклоняться им. If Israel did not confront that God. Если Израиль не пошел на конфронтацию с богами, Israel would end up worshiping то в конце концов Израиль будет им поклоняться. Oh, you think how they would never leave Yahweh. They would never. Ну, вы скажете, they да would никогда. Never leave Yahweh. Они никогда Яхве не оставят. Oh, yes, they would. Да, конечно, оставят. Oh, yes, they would. Да, оставят. So God was like a surgeon. Поэтому Бог был как. God said, "I am going to use you, Israel, to be an instrument of judgment on this people of Canaan." Бог был как хирургом. Он говорит, я буду использовать тебя как инструмент наказания. Ты будешь инструментом суда над этим народом. See, God's judgments are perfect. И Божьи суды, они совершенны. When we look at a group of people, когда мы смотрим на какую-то группу людей, на какого-то человека, we look at a generation, на какое-то поколение, we have human sympathy and human sentiment in our heart. И у нас человеческие сантименты возникают, человеческая симпатия the poor внутри. People, о, бедные люди. We're so concerned. Мы так беспокоимся. When God looks at a person, когда Бог смотрит на человека, на поколение, or a nation, или на народ, he can see to the very core of their heart, он видит самую суть их сердца, and whatever he decides, все, что он решает, whatever he evaluates, все, что он оценивает, is a perfect, righteous judgment. Это совершенно идеальный суд. God is God. Бог есть Бог. He sees way beyond what we see. Он видит далеко за пределы нашего видения. He can evaluate он может оценить in one moment. За один момент. And God had evaluated the И Бог также оценил хананеев. And he said the things they are doing in the worship of their false god. И он говорит, что они делают в поклонении своим лжебогам. The things they are doing in the worship of their false god. То, что они делают в поклонении своим лжебогам. Are so horrible to me. Настолько ужасно для меня. And they go against everything I wanted for humanity. И они идут
против всего того, что я создал для человечества. В отношениях женщины, в отношениях мужчины. Они идут в отношении всего того, что я создал, брака, чистоты. Против всего того в планах сексуальности, в планах того, что такое what семья. Кто такая невеста? И что children represent to me. Кто такие дети для меня? Everything they do in the worship of this God. Все, что они делают в поклонении этим богам. Is so against everything I dreamed of. Это все просто против того, о чем я мечтал. It destroys everything I wanted to give humanity. Это уничтожает все то, что я хотел дать людям. So Israel, I want you to go in. Поэтому Израиль, иди туда. And I want you to bring destruction on them. И уничтожь этих лжебогов. I'm giving you permission. Я тебе разрешаю. I'm like the doctor. Я как доктор. I'm going to cut the cancer out of part of one part of humanity. Я просто вырежу эту раковую опухоль из одной части человечества. So it will not spread to the rest of humanity. Так чтобы она не распространилась на Because I am God. Других людей, потому and что I я do Бог. Righteous judgment. И я произвожу праведные суды. So Israel was commanded to go in and destroy the people and the false god system. И поэтому Израилю было разрешено пойти и разрушить тот народ, guess what? Их систему лжебогов. И что происходит потом? Israel didn't do it. Израиль этого не делает. Israel made a decision. Израиль принимает решение. They did not identify. Они не нашли. They didn't confront. Они не пошли на конфронтацию. They didn't tear down. Они не уничтожили. They didn't destroy. Они не уничтожили, не разрушили. The scripture says this is very clear in Psalm 106. И в Писании очень ясно говорится, Псалом 105. Verse 35. Let's start with verse 34. It says they did not destroy the people as the Lord commanded them. 34 стиха. Не истребили народов, о которых сказал Господь. Look at verse 35. 35 стих. But they mingled with the nations. Но смешались с язычниками. They mingled with the nations. Они смешались с народами, с язычниками. It's peaceful coexistence. Просто мирное сосуществование. We're just going to leave them. It's okay. Мы просто их оставим, все в порядке. What harm is a little false god going to do? Какой вообще вред может принести маленький божочек? We're gonna really worship our true God over here. Мы вот здесь будем поклоняться нашему истинному Богу. We're gonna really emphasize our worship to God. Вот здесь вот мы особый акцент поставим на поклонение Богу. We're gonna ignore the fact that God said deal with this. Просто игнорируем факт, что Бог сказал разберитесь с этим. We're not gonna talk about it. Не надо говорить об этом. We're gonna ignore it. Просто проигнорируем. We're gonna ignore the fact there is a false spirit here, a false god. Мы просто проигнорируем тот факт, что там есть эти духи. Мы не будем об этом говорить. We aren't gonna identify it. Не надо их находить. And we're gonna worship extra. We're gonna really worship God over here. А здесь мы на самом деле будем поклоняться этому настоящему Богу. We're gonna make real special worship for God. Вот здесь будет особенное поклонение Богу. You see their attitude? Видите их отношение? They thought that they could make a special worship to God. Они думали, что они могут создать особенное поклонение Богу. That would compensate for their disobedience over here. Что компенсирует их непослушание там. We don't need to confront this God. Зачем нам идти на конфронтацию с этими богами? We're going to ignore him. Просто проигнорируем их. If we ignore it, maybe it will go away. Если мы проигнорируем, может, оно само по себе исчезнет. And we're gonna really worship God. И мы на самом деле будем поклоняться Maybe we'll Богу. Clap our hands, может быть, мы будем танцевать, we'll spin. Мы будем крутиться. Well, I'm a worshiper. I love clapping my hands. I love spinning. I love worshiping God. Поклонник, мне нравится хлопать, мне нравится танцевать, поклоняться Богу. See, God always has two mandates in the Scripture. И у Бога всегда два мандата two в commands, Писании. Две заповеди. Two areas of command. Две заповеди, две сферы заповедей. In the Old Testament, there was the temple mandate. В Ветхом Завете были храмовые заповеди, где проходило поклонение, как приносить жертвоприношения, как приносить жертвы, соблюдать праздники, все, что связано с храмом. Так, чтобы жизнь Божия насаждалась в людях. Чтобы они были верны всему этому. Жертвоприношения и другим жертвам, праздникам, собраниям. И все они это
around the temple, в храме. And it would create the life of God in them. Создает жизнь Божию внутри них. And then the second mandate, they would take the life of God. Второй мандат, который был у них, они должны взять эту жизнь Бога. Into the culture. И затем принести это в культуру. And people would see и люди увидят Израиль. And they would see the life of God in them. И они увидят жизнь Бога в них. Because they had taken the life of God into the marketplace. Потому что они взяли жизнь Бога на их рабочее место. And people would see God in Israel. И люди увидят Бога в Израиле и говорят: Surely there must be a God. Точно, look, точно тут Бог. Look, посмотри. The life of God. Посмотри in his people. Жизнь Бога в этом народе. It was God's plan. Это Божий план такой был. But they only did the one mandate. Но они исполняли только один мандат, один приказ. We're just going to do the temple. Просто храмом займемся. Just temple, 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 храм, храм, temple, храм, храм, храм. Temple, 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 храм, temple, храм, temple, храм, temple, храм, temple, храм, temple, храм, temple. And never going to the marketplace. Никогда never extending не идти туда. The life of God outside the temple. Никогда не переносить Бога за пределы храма. It's always the temple. Always всегда all храм, about the temple. Всегда храм. They ignored the other mandate. И они проигнорировали другой приказ. And it began a deadly, deadly sequence of apostasy, a sequence of apostasy. И это начало смертоносное последствие отступления. Do you think Israel said? Как вы думаете, Израиль говорил? Today we will worship Yahweh. Сегодня мы будем поклоняться Яхве. And tomorrow we will worship Baal, the false god. А завтра мы будем поклоняться Ваалу, лжебогу. Is that what they're going to say? Разве не так говорили? No, it was a slow. Нет, это было медленно. Slow. Медленно. Subtle. Медленно. Erosion. Извращение. It was a sequence of apostasy. Это последовательность, целый ряд отступления, очень медленно. But the fact they didn't confront. И тот факт, что они не пошли конфронтацию. They didn't go in. Они не вошли туда в обетованную землю. They didn't go in thinking we must identify, we must confront. Они не вошли с образом мышления таким, что мы должны пойти на конфронтацию, мы должны разрушить. There are two spiritual principles, two laws. Они забыли два духовных принципа, два духовных закона. Первый закон. It's a spiritual law. Первый духовный закон. Either you are influencing the culture. Либо ты оказываешь влияние на культуру, or that culture is influencing you. Либо эта культура оказывает влияние на тебя. It's one or the other. Первое либо второе. Either you, либо ты, as God's person, как Божий человек, are making an influence wherever you go, влияние, куда ты идешь, making a difference, и ты производишь различие, extending righteousness, и ты стоишь в праведности, extending love, живешь в любви, extending a spirit of prayer, в духе молитвы, hope, надежды, healing, исцеление, salvation, спасение, wherever you go. Куда бы ты ни шел. And the church corporately extending that influence. И церковь повсеместно, все вместе распространяет это влияние. The second law was this. И второй закон такой. An unconfronted demonic stronghold. Демонические твердыни, с которыми не было конфронтации, оказывают огромную силу. If you leave it, если вы оставите это alone, просто так, if you don't identify it, если вы не найдете их, it begins to influence. То они начинают it begins влиять, to have an effect. Начинают оказывать влияние, it begins to have a, it gives it power. Свою силу они See, проявляют. The way the darkness works, и как действует тьма, it says the light shined in the darkness, говорится, and the darkness could not overcome it. Светит в тьме, и тьма не может победить его. We take truth, and we take the truth, and we begin to speak truth in the face of the lie. Когда мы берем истину, и мы говорим истину в лицо лжи, then the lie loses its power. Тогда ложь теряет свою силу. The fact that you begin to confront the lie with truth. Тот факт, что вы идете на конфронтацию с лжью. When you take light and shine it into the darkness. С ложью и со своей истиной, it breaks the power of the darkness. То это разрушает силу тьмы. Because Satan operates in deception. Потому что сатана действует. He operates in darkness and in lies. В обмане и тьме.
So when we begin to just even speak against the darkness, we begin to identify the darkness. We begin to identify the lies. It breaks the power of the lies. То это разрушает силу. Just even identifying, just talking about the lies. Просто даже когда мы говорим о лжи. Just even identifying and say they exist. Даже говорим о том, что она существует. It can begin to break the power. То это может начинать разрушать ее. Paul understood this in the New Testament. И Павел понимал это в Новом Завете. Ephesians 5:11 says this. Ефесянам 5:11. It says, "Have nothing to do with the unfruitful deeds of darkness." И не сообщайте с бесплодными делами тьмы. But rather, но более, expose them. Разоблачайте ее. Open them up. Откройте их. Разоблачите. Найдите, point them где out. Они. Укажите на say, них. Look, there скажите, they are again. Вот они снова look там. At the lies again. Посмотрите на эту ложь снова. Видите эту ложь? We won't let those lies be told. И мы не позволим, чтобы эту ложь говорили. И мы не пойдем на конфронтацию с ней. So important. Это очень важно. They didn't do it. Они не сделали этого. Israel did not do it. Израиль не сделал этого. They did not go in. Они не вошли. And identify and confront and не tear нашли down and destroy. Эту твердыню не разрушили. And they gave permission for that false God system to begin to exert a power. И они разрешили этой системе оказывать на них влияние, разрушать. It was the downfall. Это было падение. Of Israel. Израиля. That one decision. Это одно решение. To not confront. Их отсутствие конфронтации. The sequence is the first sequence. It says they mingled with the nations. И там говорится, они смешались с народами. The second one is they learned their practices. Во-вторых, они научились их практикам. And the third is that they served their idols. И в-третьих, они служили их богам. Which became a snare to them. И что стало для них ловушкой. First stage. Первое. They mingled with the nations. Они смешались с язычниками. Peaceful coexistence. Мирное сосуществование. We're not going to confront you. Мы не будем идти с тобой на конфронтацию. Мы будем поклоняться нашему Богу. We're just going to leave you over here. Мы тебя здесь оставим. You're just a little god. Ты маленький божок такой. What's a little statue in someone's house going to do? Ну что эта маленькая статуэтка может сделать в доме кого-то? If the worship of that God если поклонение этому Богу was just bowing down to a statue, это просто поклонение статуе, then maybe you could have excused their behavior and their decision. Тогда, возможно, можно найти какие-то извинения их поведению. You have to understand something. Но нужно понять что-то. The worship of the Canaanite God Baal поклонение хананейскому Ваалу и Астарте это намного больше, чем просто поклонение статуе. Это нужно понимать. Поклонение богам хананеев вовлекает больше, чем просто поклонение статуэтке. Let's read about what it involved. Давайте посмотрим, что это такое. Now we're going somewhere. I'm wanting you to. We're trying to go somewhere. И мы идем в определенном направлении. Says they even, verse 37 says they even sacrificed their sons and their daughters to the demons. В 37 стихе приносили сыновей своих и дочерей жертву бесам. This is talking about God's people. Это говорится все о Божьем народе. God's chosen people. Божий народ. Taking their own children and sacrificing their own boys and their own girls to the demonic spirits of Canaan. Мальчиков и девочек, the life of their own children. Хананейским богам. Жизнь их детей. Imagine the Jewish people. Представьте себе, что at one time in their history, в один момент в их истории, where they took their own children, когда они берут своих детей, because they were seduced. Поскольку они соблазнены, обмануты этими демоническими уже богами. И в конце концов они приносят в жертву своих детей демонам. Божий народ избранный в своей истории.
They sacrifice their sons and their daughters to the demons. И они приносят жертву своих сыновей и дочерей демонам. And they shed innocent blood. И они проливают невинную кровь. Do you see the innocent blood connection? Видите эту связь с невинной кровью? You see the connection we've been talking about, innocent blood? Видите эту связь, о которой мы говорили? The blood goes into the ground. Кровь попадает на землю. Do you see the connection here? It says they shed связь. Innocent blood. They sacrifice their sons and their daughters to the demons. And it says they shed innocent blood into the ground of Israel, the promised land. На землю израильскую, на обетованную землю. Look at the next verse. И следующий стих. The blood of their sons and daughters, whom they sacrificed to the idols of Canaan. Проливали кровь невинную, кровь сыновей своих и дочерей своих, которых приносили жертву идолам ханаанским. And then it says this, and the land was polluted with the blood. И осквернилась земля кровью. Or the land was defiled with the blood. И осквернена. Or она we can say it this way. Загрязнена. Or the spiritual atmosphere of the land was changed. Или можем сказать, духовная атмосфера этой земли изменилась. You see where it says the land was polluted Видите, with the blood? Земля была загрязнена. The blood went into the ground. Кровь попала в землю. And the land was polluted. There was a curse in the land. И земля it created a spiritual atmosphere. Загрязнена. Это создало духовную атмосферу. Something changed. Что-то изменилось. The shedding of innocent blood пролитие невинной крови into the ground, в землю. And it says the land was polluted. И земля была загрязнена. The land was defiled. Земля была извращена. The spiritual atmosphere осквернена. Of that geographic location was changed forever. Духовная атмосфера того географического района была навсегда изменена. Where the people did not see, когда люди не видели, they didn't understand. Они не понимали. Their spiritual understanding их духовное became dull. Понимание ослабло. They didn't even know that they didn't Потускнело. Know. Они даже не знали, что они не знали. They didn't even know that they couldn't see. Они даже не знали, что они не видят. They grew. They began to be in a fog. Они в тумане ходили. So what happens with any people? Это происходит с каждым народом. That allows the shedding of innocent blood. Который позволяет пролитию невинной крови происходить. No wonder our daughters look like prostitutes. Теперь не удивляюсь, почему наши дочери похожи на проституток и действуют как проститутки. As they pursue the image of the cultural, когда они преследуют the cultural image of what a woman should be. Преследуют культурный образ, какова должна быть женщина. We don't see. We don't understand. Мы не видим. We don't even understand. Мы не понимаем. Мы даже не понимаем. How many firstborn are here? Кто здесь первенцы в семье? If you, если if your parents were living in Israel during this time, то если бы ваши there is a strong chance that you would have been sacrificed to the idols of Canaan. Если бы вы жили в это Raise время, your hand ну если бы вы firstborn. Поднимите первенцы руки, если бы вы you жили в Израиле и вы были первенцами, то вы бы были принесены в жертву богам хананейским. Do you think it's a coincidence? Как вы думаете, это совпадение, что мы говорим об абортах? That the majority of the 50 million children in America are firstborn. They would have been firstborn. И знаете, что эти большинство 50 миллионов младенцев, они были бы первенцами? Do you understand the teaching of the Hebrews how important, how much honor the firstborn had? И понимаете учение евреев о том, насколько важны первенцы? The firstborn was dedicated to God. Первенцы посвящены Богу. Was given a double portion inheritance. Двойная порция наследства. The firstborn was going to care for the parents in the Они old age. Они будут заботиться о своих родителях в старческом There возрасте. Was an honor. И честь. They were the ones that were sacrificed. И именно их приносили в жертву. And in every generation, even if it's through abortion, и каждом the firstborn поколении had been taken. В каждом поколении именно из абортов они умирают. Oh, we were young, we were in college, we oh, were, мы были молоды, мы были в колледже, мы не знали. It's the firstborn that were taken. Первенцы, которых, жизнь которых уходит. Sacrifice to demonic. И жертва демоническим.
blood went into the ground. И кровь идет в землю. The names of the gods, the idols, Baal. Имена богов, Ваал. And Asherah. И Астарта. Those are the names of the gods. Эти два имени богов. There are other names, other geographic kind of regional names, but these are the main names Это that are used. Это основные имена, которые были. Do you understand that these gods were gods of fertility? Знаете ли, что это боги, боги плодородия, плодовитости? The culture of Israel was a farming culture. Культура израильская это фермерская культура была. And if they worshiped these, and if the people worshiped the gods of fertility, если бы народ поклонялся богам плодородия, then the crops would multiply and the herds would multiply, был бы and you would have урожай, и тогда бы скот плодился, было бы процветание. There was always a temptation: are we going to trust Yahweh for our blessing? И всегда было искушение доверять ли Яхве то, что он нас благословит, либо искать Which этого у Ваала. Which God will we depend Богу on? Мы будем доверять? Do we depend on Yahweh? Зависим to be the author of our blessing? Который дает нам благословение. Deuteronomy chapter 28 says, if you will follow me, I will bless you. Второзаконие 28. Следуй за мной, я тебя благословлю. Or do we worship the Canaanite God? Либо хананейскому богу поклоняться. And how were they worshipped? И как им поклонялись? There were three ways these gods were worshipped. Три способа, как они им поклонялись. In the Old Testament. В Ветхом Завете. Okay, they were worshipped with sexual immorality. Первая сексуальная аморальность. Sexual immorality. Первая. The second way was temple prostitution, harama, храмовая проституция. Второе. Храмовая проституция. That's the second way. Это второй способ. Третий. Жертва. Жертва. Humans. Human sacrifice. Человеческая Child жертва. Sacrifice. Детское жертвоприношение. Those are the three ways. Вот три способа. Those are the three ways the false gods were worshipped. Как поклонялись лжебогам. Sexual immorality. Сексуальная аморальность. Temple prostitution. Храмовая проституция. And child sacrifice. И детские жертвоприношения. Those are the ways the gods were worshipped. Вот как поклонялись этим богам. They weren't worshipped with a little statue in the living room. They were not worshipped with a little statue in the living room. Они не поклонялись маленькой статуэтке в их комнате. The people gave themselves sexually to these gods. Люди сексуально отдавали себя этим богам. You can see that everything God had in his heart. И видите, что Бог, что все, что было у Бога в его сердце для мужчины, для женщины, для брака, для сексуальности, для семьи, для невесты, для детей, все это было уничтожено, потому что они отдавали себя этим лжебогам. It wasn't just a little statue. Это не была просто маленькая статуэтка. That spirit of darkness. Это дух тьмы. Had deceived God's people. Который обманул Божий народ. They were worshipped on the high places. Они поклонялись на горах. No. Возвышенных местах. The high places were a hill or холмы. A high place overlooking a city or the hills in the city. Холмы в городах.
возвышенные места, где они поклонялись. You could go up to the high place Вы идете where the, в where это was, where возвышенное the, where место, the temple was. Где стоит этот храм, жертвенник. There'd be a temple to Baal or a temple to Asherah. И там были храмы для Ваала, для Астарты. Вы входите на это возвышенное место. And the way people worship these gods, и как люди поклоняются этим богам. They would activate their own fertility. То, что эти боги активируют их плодовитость. И они вступали в сексуальную связь с храмовыми проститутками. И в самом пике сексуального опыта учение было таково, что они сливаются воедино с Богом плодородия. И чем больше они делали этого, то больше благосклонности приходит от этого Бога. И это извратило все, что Бог предназначил. It turned every daughter into a prostitute. И каждая дочка стала проституткой. It turned every son into a man who would seek sexuality constantly. И каждый мужчина искал секса постоянно. It destroyed the marriage covenant and the sacredness of marrying one person. Разрушало священность брачного завета. It totally destroyed the understanding of the preciousness and the sacredness of sexual purity before God. И также полностью уничтожил понимание сексуальной чистоты перед Богом. Sexual purity was completely discarded. И сексуальная чистота была полностью обесчищена. People were encouraged to participate in sexuality. Людей поощряли принимать участие в этой сексуальности, будь они замужем или будь они одиноки. The spirit of a bride, that one that would keep herself for her husband in all purity. The spirit of a bride was destroyed across, off the land. Дух невесты, который помогает девушке хранить себя в чистоте, был уничтожен. Children were literally, instead of children being valued as an inheritance from God, ценить детей как наследие от Господа, как в Псалме говорится. Как говорится, благословен муж, кто наполнит свой колчан детьми. И вместо этого они делали абсолютно противоположное. Что ценность Божьего наследия была убрана, забрана. Все это было дано лжебогу. Destroying the family, destroying the marriage, разрушение семьи, разрушение брака, разрушение каждой частицы Божьего плана. This is what the worship of this false god entailed. Вот что значит поклонение этим же богам. It destroyed every part of God's dream. Это разрушает каждую частицу Божьей мечты. And damaged the hearts of the people involved. И также это разрушает сердца людей, которые в этом участвуют. In a culture. В культуре. In a culture that worshipped a false god, которая поклонялась лжебогам. И теперь тоже послушайте меня. In a culture like this, that worshipped the false god, которая поклонялась лжебогам. There was a certain expectation. Были определенные ожидания. And a certain anticipation. Определенное предвосхищение чего-то, ожидания. And even a cultivation was made. И даже культивировалось toward the young women of that culture, в отношении молодых девушек той культуры, that they would take their turn in the temple, что они будут по очереди быть в храме and invite the young men of that culture to worship this god with them, и будут приглашать молодых парней прийти в храм и поклоняться Богу вместе с ними, using their power to attract and their sexual beauty, и будут использовать свою силу сексуальную привлекать. Let me say it again. И снова это повторю. In a culture like this, в такой культуре, that worshipped a false god, которая поклоняется лжебогам, there was always a certain expectation, всегда существует какое-то ожидание, and an anticipation, и ожидание именно, and even a cultivation, предвосхищение, культивация, made toward the young women of the culture, в отношении молодых девушек, that they would take their turn in the temple, что они будут по очереди быть в храме, and they would invite the young men of that culture to worship this god with them, и будут приглашать мужчин, которые чтобы поклонялись вместе с ними богам, using their power to attract and their sexual beauty, и будут использовать свою сексуальную силу привлекательности. Let me say it again. И снова я скажу это. I'm saying it for a reason. Я это по одной причине повторяю. I want you to connect the dots. Я хочу, чтобы вы соединили все точки над «и».
I want you to understand that today the same thing is happening. Вы поняли, что то же самое происходит в наше время. The exact same thing is happening today. То же самое происходит сегодня. The very same spirit is alive today. Тот же самый дух живет сегодня. The name is different. Его имя другое. But the same spirit of the worship of sexuality is alive today. Тот же дух поклонения сексуальности сейчас живет. It is worshipped in exactly the same way. Ему поклоняется так же само. With sexual immorality. Сексуальной аморальности. Well, you say there's no temple prostitution. Вы скажете, ну не существует же храмовой проституции. Но существует очень сильное культурное ожидание. И очень сильное культурное приглашение к сексуальному опыту. Куда бы ни посмотрели, ни глянули, везде вас приглашают к сексуальному опыту. The temple is everywhere. It's in the internet. Храм везде, он в интернете. It's on the magazine rack. В журналах. It's in the movie house. В кинотеатре. It's on the television. В телевидении. It's in the books. В книгах. It's in entertainment. В шоу-бизнесе. Everywhere you look. Везде, где вы смотрите. That spirit is saying. Этот дух тот же. Come. Приди. And the last part. И последняя часть. The child sacrifice. Это детские жертвоприношения. It's the abortion centers of Ukraine. Это центры абортов в Украине. Where the children are sacrificed. Где детей приносят жертву. Just like America, the same thing. Тоже в Америке. This very same demonic spirit, the same God. Тот же демонический дух, тот же Бог. Is alive. Он сейчас живой. Being worshipped exactly the same way. Ему также поклоняются. Sometimes my generation, we look at the young generation. Иногда мое поколение смотрит на более молодое поколение. We don't know what to do. We're kind of upset. Мы не знаем, что делать. Мы огорчены. We stand there and we go, мы стоим и думаем, что делать. What are we gonna do? Что мы сделаем? So much sexuality with the young people. Так много сексуальности с молодежью. So many belly buttons everywhere. So many belly buttons. We see so many belly buttons everywhere. Так много открытых пупков везде. So many belly buttons. Так много везде открытых пупков. Do? Что мы сделаем? It's never been like this before. Такого никогда раньше не было. Everywhere we look, belly buttons. Куда бы ни посмотрели, везде пупки, везде сексуальность. It's out of control. What do we что do? В этом what вышло do we из-под do? Контроля? It's never been like this before. Что нам делать? Такого you know раньше никогда God не says? Было. Знаете, что Бог God говорит? Says it's always been like this. Бог говорит, всегда так было. God's people have always had to face a false God that всегда was worshipped with sexual immorality. Всегда Божий народ должен был сталкиваться с теми, которые поклоняются сексуальной аморальности. That was worshipped with this cultural expectation and invitation и также to sexual experience. Это поклонение духовному приглашению к сексуальному опыту. And it was worshipped with sacrifice of children. И также поклонение детским жертвоприношениям. You see it again here? И вы это видите это. You have sex. Секс и and смерть. Смерть. See, sex and death, they run together again. Секс и смерть sex and death running идет. Together in the worship of a false god. Идут вместе рука об руку в поклонении лжебогам. Every time sexuality is outside God's loving boundary. Каждый раз, когда сексуальность выходит за пределы Божьих границ. Death is not far away. То смерть будет недалеко. Death of the spirit. Дух смерти. Death of the soul. И смерть духа и смерть Even души. Now, death of the body. How many, и даже смерть how many тела. Сколько миллионов in Africa? В Африке? How many millions in Ukraine? Сколько много Russia? Миллионов AIDS? В Украине, России больной от СПИДа, от других венерических болезней. In the 1960s, only three sexually transmitted diseases. В 60-х годах было только три сексуально передаваемых болезни. Today, 40, 50 а теперь 40-50 различных сексуально передаваемых болезней. Many cannot be cured. И многие из них невозможно излечить. Like a curse. Как проклятие. AIDS would end in one. It would begin to end in one generation if every person lived after God's design for sexuality. И СПИД может прекратиться за одно поколение, если каждый начнет жить
в Божьем дизайне сексуальности. За одно поколение проклятие СПИДа изменится, будет разрушено. The millions and billions of dollars being spent. Итак, миллионы долларов тратятся. Imagine, in one generation we have the answer. За одно поколение будет ответ. That we would honor God in His loving boundary. Если мы почтим Бога и Его границы любви. See, when we talk about sex, и когда мы говорим о сексе, we're not really even talking about sexuality. Мы даже не говорим о сексуальности. The real question is this. И настоящий вопрос возникает. Will you trust God with your future? Доверишься ли ты Богу в своем будущем? Will you trust God with your future? Доверишься ли ты Богу в своем будущем? Or do you have to help God with your future? Или же ты хочешь помогать Богу в своем будущем? Will you stay within God's protective boundary? Будешь ли ты оставаться в Божьих границах защиты? Because He knows you better than you know yourself. Потому что Он знает тебя лучше, чем ты знаешь себя. And He's put a protective boundary around His gift. Поместил защитную границу свою возле твоего дара, чтобы люди не разрушались. That's his question. Это его вопрос. What time is it, brother? Is it time? What do you got? I've got my watch says 5 minutes. Is it 5? Is it 5 minutes? You see the connection? А вы видите эту связь? It took a long time for me to paint the picture. Для меня понадобилось много времени, чтобы передать вам эту картину. You know, the New Testament is the same thing. И знаете ли, что в Новом Завете то же самое? It's the Old Testament here. Вот Ветхий Завет. And we have the New Testament. А Новый Завет. The goddess Diana. В Новом Завете богиня Диана. Artemis. Diana. Диана. Great is Artemis of the. Артемида. Или Диана. Acts chapter 17. Деяния 17 глава. Acts chapter 19 talks about the spirit of Diana, the goddess Diana. Говорят о духе Дианы, богине Диане. We think Paul. Oh, Paul, he helped start the New Testament church. Павел начал новозаветную церковь. Paul helped to birth the New Testament church. Павел начал новозаветную церковь. In the sex-saturated Greek and Roman world, в пропитанном сексом греческом эллинистическом мире, they dig up statues from that period of time. И в то время у них эти статуи стоят. And just about every statue is of a naked person. И каждая статуя это обнаженная фигура. It was an erotic atmosphere. И это эротическая атмосфера, сексуализированная atmosphere. Сексуализированная атмосфера. Body consciousness. Постоянно это тело, тело. Diana was a goddess и of Diana, sexuality. Диана богиня сексуальности. She was worshipped in the same way as the Old Testament gods. Ей также поклонялись. No surprise. Как и ветхозаветным богам. Не удивляйтесь этому. You could go into the library in Ephesus. Можете в Эфесскую библиотеку поехать. I talked to people who have gone on the tour in modern day Ephesus. Я разговаривала с людьми, которые побывали в современном Эфесе. И библиотека right Diana, находится рядом с этим храмом Дианы, где была проституция. Вы можете войти в библиотеку. Можете пойти в подвал библиотеки. И там есть секретный такой проход, куда можно пройти в этот храм. You could have sexual relationships with the prostitutes. То место, где были сексуальные оргии с проститутками. Заходите обратно в библиотеку и выходите из библиотеки. Just like today. Прямо как сейчас. You can go into the library. Вы входите в библиотеку. And get on the internet. Вы входите в интернет. And look at your pornography. Смотрите порнографию. And nothing has changed. И ничего не изменилось. Everything is the same. Все то же самое. It never changes. Никаких изменений. Because God knew the heart of man. Потому что Бог знал сердце человека. Power без Jesus Christ, обновленной силы обновления Иисуса Христа. The heart of man would tend toward idolatry. То сердце человеческое склонно к идолопоклонству. Where man would take something good. Когда человек берет что-то хорошее. And make an idol out of it. И делает из этого идол. Even God's gift of sexuality. Даже Божьей сексуальности. Take it out of its place completely.
полностью убрать его из контекста. Give it more importance than it ever was supposed to have. И дать больше значения, чем он должен иметь. And then leave people empty when they try to trust in that thing. И затем люди оставлять пустыми, когда они полагают всю свою надежду на это. God never designed sexuality to be the ultimate experience. И Бог никогда не сделал сексуальность окончательным опытом. It was one part главным of married life. Это одна часть, лишь одна часть замужней жизни. The presence of God was that ultimate reality. И присутствие Господне — это окончательная реальность. The very same way as it was worship, sexual immorality. Какое было поклонение сексуальной моральностью? Child sacrifice. Храмовая проституция, детские жертвоприношения. Также оставление детей. They would abandon the children. Они оставляли своих детей, put them in the fields, оставляли их на поле, so the crops would grow. Чтобы рос урожай. The early church would take those abandoned children. И ранняя церковь забирала этих покинутых детей и усыновляли их. They would raise them as their own. И воспитывали их как своих детей. It's the same spirit. Тот же дух. Worship the same way. Поклоняются так же само. Old Testament, same spirit. Ветхий Завет, тот же самый дух. Today. И сегодня тот же Дух, exactly the same way. Которому поклоняются так же само. That's why I've been talking about our daughters, men. Вот почему мужчины, я говорила, о наших дочерях, наших сестрах, наших матерях, наших женах, поскольку есть это огромное демоническое давление на них, демонический дух лжи, который действует против них. Каждый день он говорит им, they have to be something different than they are. Они должны быть другими, должны быть отличаться от других, чтобы получить любовь, которую они должны получить от Бога, от людей. I was preaching in a church in Canada. Я проповедовал в одной церкви в Канаде. I preached a sermon like this. Такую проповедь я проповедовал. All I did was describe what was happening. Просто я рассказывал о том, что происходит в реальности. Не обязательно я решил проблему. Я нашел проблему, я описал проблему. Одна женщина прибежала ко мне. Она говорит: «Большое спасибо». Такое ощущение, что я не одна теперь. И теперь мои братья понимают, что я каждый день ощущаю. One of my brothers understands how I feel as a woman, but the spirit that is against me every day. Мой брат понимает, что я ощущаю каждый день, что этот дух против меня выходит. It made me feel safe. Что я в безопасности себя чувствую. It made me feel protected that you would talk about what's happening to us as women in our culture. Защищенно себя чувствую, потому что ты говорил с нашими женщинами о нашей культуре. It was like a gift to my heart. Это как будто подарок был для моего сердца. Thank you for speaking. Спасибо, что ты говорил. For identifying this demonic stronghold. И ты рассказал об этом демоническом твердыне, no, о которой никто не хочет говорить. Thank you. I feel protected. Спасибо, я чувствую себя в безопасности. Let me just pray with you, and we're gonna. Tomorrow we're gonna pray. Я хочу помолиться, и завтра мы будем молиться. I'm not praying. I'm choosing not to pray. Я решаю не молиться каждый вечер. Because I want, remember I talked to you the first night. Помните, как в первый вечер я сказал вам? The spirit of revelation. Я хочу, чтобы у вас был дух откровения, чтобы у вас было понимание, чтобы у вас было новое откровение, новый отклик Богу с новым пониманием. You have a new repentance based on a new revelation. Новое покаяние основывалось на новом откровении. We're going to take the last hour tomorrow night to ask God's presence to come into the room. И завтра вечером мы просто час будем просить, чтобы Божье присутствие сошло. We're going to deal with shame. И мы будем разбираться со стыдом. We're going to deal with guilt. С виной. We're going to deal with the spirit of death. С духом смерти. We're going to deal with abortion. С абортами.
We're going to deal with a spirit of torment. И с духом мучения. We're going to pray about memories that torment you. Молиться воспоминаниях, которые мучают вас. With a spirit of seduction and sensuality. С духом сексуальности и соблазнения. We're going to break images and identities that have been falsely given you. И мы разрушим те образы, эти тот образы, которые существуют. God is going to turn on his shower from heaven. И чтобы Бог включил свой небесный душ. His loving shower from heaven. Его любящий душ. And he's going to wash us. Чтобы он омыл нас. And cleanse us. И очистил нас. Let me just pray for you. Lord, I thank you. Хочу помолиться о вас, Господь. I thank you for these sons and daughters. Спасибо за этих сыновей и дочерей. I thank you, Lord, that Спасибо, you have a better Господь, way. Что у тебя есть лучший путь. God, that your way. Что твой путь. That you know who a man is. И ты знаешь, кто такой you know мужчина. Who a woman is, and how a woman знаешь, has been made by you. Кто такая женщина, как ты создал ее. Lord, you understand marriage. You made marriage. И ты понимаешь брак, ты создал брак. You know it better than anyone else. Ты знаешь лучше, что такое брак. Lord, your gift of purity. И твой дар чистоты. The preciousness of purity. И ценность чистоты твоя. The power. И сила. The power of that purity, God. Это чистоты, Господь. Your gift of sexuality. И твой дар сексуальности. You gave it to us. И ты дал его нам. Lord, your boundaries that you set around your gift. И твои границы, которые ты поместил вокруг твоего дара, твои границы из-за любви, границы из-за любви, чтобы защищать нас, потому что ты знаешь нас лучше, чем мы знаем себя. И твой план для семьи, для мужчины и женщины, для детей вместе, и ценность семьи, Господь, и благословение детей. The blessing of children. Благословение детьми. And the beauty of a bride. И красота невесты. No wonder you love brides, Lord. Поэтому не удивляйся, почему ты так любишь невест, Господь. Because you have your own bride. Потому что у тебя есть своя невеста. It's called the church. Церковь. No wonder the devil hates a bride so much. И не удивляйся, почему дьявол ненавидит так сильно невест. No wonder the devil hates marriage so much. И так сильно ненавидит брак. What it represents. Который символизирует. Your commitment to your bride. Твое посвящение невесте. How much the devil wants to destroy marriage. И как сильно дьявол хочет разрушить брак, разрушить чистоту. How much he wants to destroy a bride from the face of the earth. И как сильно хочет уничтожить невест на земле. Потому что это отражает the heavenly truth небесную истину. Of you taking us as your bride. Когда ты нас берешь как свою невесту, твою церковь. We thank you for doing that, Lord. Благодарим тебя, Господь, что ты это делаешь. Thank you for the church in Ukraine. Благодарю тебя за церковь в Украине. The church you're birthing in the nations of the earth. И церковь, в которой ты основываешь других народов. Lord, loose this revelation. Господь, дай это откровение высвободи. Every place. В любом месте. We thank you, Father. И благодарим тебя, Отец. Amen. Аминь. Amen. Pastor. Буквально с несколько секунд я соберу вас. И я верю в то, что я буду каким-то образом стал влиять на детей Израиля. Да? Если мы понимаем, что мы дети Израиля, и евреи, и не евреи, через кровь Иешуа Мессии мы народ один, да? Хочу, чтобы вы понимали одну вещь. Последнее время Бог говорит, я восстановлю скинию Давидову, какую? Момент падшего, да? Будет восстановление. Но что восстанавливать? Никто из нас не видел храм. Возвращаясь обратно, когда Израиль восстанавливал свой второй храм, хочу увидеть нечто, вы нечто увидели. Может, вы увидите то, что я вижу. Когда наступил седьмой месяц, сыны Израилевы уже жили в городах, когда собрался народ, как один человек. Дальше написано, что они начали приносить жертвы, всесожжения, и поставили жертвенник на основании его. Так они были в страхе от иноземцев и стали возносить на нем всесожжение Господу. И написано, что и совершили праздник кущей. Дальше еще одна вещь. С первого же дня
седьмого месяца начали возноситься сожжения Господа, а храму Господне еще не было положено основание. Можете увидеть картину? Нельзя было приносить жертвы, если не было жертвенника, о, вернее, храма. Но Писание говорит, что невидимое, как видимое. Несуществующее, Бог уже видел храм, когда еще его не было. Бог хочет восстановить скинию Давидова, когда еще мы ее реально не видим. Но вы знаете, что приносили эти евреи, какие жертвы? На праздник кущей приносились жертвы за все народы, которые окружали Израиль. Еще раз повторю. Это не была жертва за грехи, потому что храма не было. Это была жертва Богу за народы, то есть за освящение народов, которые были вокруг Израиля. Но я другое хочу показать. Бог восстанавливает свою общину, церковь, дабы мы в молитве перед Богом приносили все народы. Но что-то происходит, когда Бог восстанавливает свою общину, когда поднимает скинию Давида падшую, что-то происходит, что-то в этой ситуации произошло. 4 глава Эзры. «Услышали враги Иуды и Вениамина, что возвратившиеся из плена строят храм Господу, Богу Израилеву». Еще нету храма, но хотя евреи уже видят его, еще нет храма, но слухи идут о том, что возвращается и восстанавливает храм. Что они делают? Как вы думаете? Что они делают, эти люди? И пришли они к Зарававелю и главам поколений, сказали, будем и мы строить с вами, потому что и мы, как и вы, прибегаем, то есть поклоняемся Богу вашему. И ему приносим жертвы от дней ассадских, царя сирийского. Они приходят и говорят, слушайте, это враги Израиля. Говорят, мы услышали, что они восстанавливают. Говорят, и мы к вам придем построить с вами храм. Вместе с вами храм. Почему? Причина. Потому что и мы приносим что? Жертвы Господу. Знаете, кто эти люди были? Когда Бог рассеял Израиль, забрали его в плен, царь ассирийский согнал в землю Израилеву народы, которые были непослушны, бунтари. И перевел царь ассирийский людей из Вавилона. И там и скуты, и авы, и фава. И поселил их в самарийские места. Вместо сынов Израилевых. Они овладели Самарию и стали жить в городах ее. И как в начале жительства своего там они не чтили Господа, то Господь посылал на них львов, которые умерщвляли их. Люди приходят в землю обетованную, не знающие идолопоклонники, и их посещают враги, да, то есть пожирают звери. Донесли это все царю. Царь посылает к ним священника из еврейского и говорит ему, там, учил. И пошел один священник из священников, который выселился из Самарии и жил в Эфиле. Учил их, как чтить Господа. Кого учил? Другие народы. Учил их. Они начали служить Господу. Но при этом, написано дальше, притом сделали каждый народ своих богов и поставили их в капищах. Один народ своего бога, другой народ другого бога. Послушайте, о чем я говорю? О том, что говорил Джим.
Как будто люди, верующие, служат Богу, но на самом деле имеют своих идолов и приходят сегодня тем, кто восстанавливает скинию Давида, падшую, говорит, и мы тоже с вами поможем, мы тоже со своими культурой, со своими вещами, со своими поклонниками, со своей, могу сказать, сексуальностью, со своими вещами понимания этого мира, мы придем к вам помочь построить этот храм. Будем говорить общину, будем говорить церковь. Когда... И что сказали? Он говорит, нет, не будете. Не будете. Невозможно служить Богу и мамоне. Невозможно служить Богу и, говорит, извращенному пониманию этого мира. Невозможно служить Богу и гламуру. Невозможно служить Богу и всем остальным грехам, которые мы привязаны в этом мире. Невозможно. Невозможно. Если сегодня мы говорим о том, чтобы останавливаться скиния Давида падшая, то Бог сегодня призывает людей, которые будут чисты. Без всяких пирамид, без всяких этих сетей, без всяких этих вещей, которые влекут нас, как бы, и этого чуть-чуть, и этого чуть-чуть. Бог есть Бог праведности вот в этом Писании. Забота о детях, забота о сиротах, забота о стариках, забота о людях. И Бог этому ведет нас. Восстановление скинии Давида падшую. Знаете, что произошло? Кажется, вау, они сделали правильный шаг. Они отказались от помощи других. И эти люди написали небольшое письмо, начали ослабевать руки израильтян. Кажется, Бог должен был быть за нас. Мы хотим восстановить скинию Давида падшую. Тяжко. Должна быть победа, но наши почему-то руки ослабевают. Послушайте, я хочу говорить вам правильный момент. Добились до того, что было остановлено строение храма. Как много раз эти проблемы, эти все вещи говорят нам, чтобы мы остановились. Ослабеть наши пути. Но Агай, пророк, возьмите Агая, он говорит пророчеству через Бога, чтобы начали строить дом, несмотря ни на что. Ни запрет, ни на что. Я к чему говорю? Если в прошлом Израиль слился с этими идолами, то было время, когда Израиль стоял на той позиции чистоты и святости. Иешуа призывает к той же части, чтобы мы подняли свои стандарты восстановления скинии Давида падшей.